Добрый день! Что же делать, если вы услышали, что хрустят коленные суставы? Обязательно необходимо обратить на это внимание, ведь нужно сначала выяснить причину их хруста, а далее и лечение, ведь он по своей сути устроен так, что излишних звуков просто не должно быть. Когда же своевременно не обращаются к специалистам или не начинают правильное лечение, возникает вероятность артроза коленного сустава. Гонартроз – болезнь, при котором происходит дегенеративно-дистрофическое изменение состояния суставов коленей. Эти суставы являются самыми большими в организме человека и имеют очень сложное строение. Причины гонартроза. Первое. Возрастные изменения. Как ни печально, но все мы стареем. У мужчин старше 50 и у женщин старше 45 риск развития артроза коленных суставов значительно выше. Это обусловлено тем, что хрящ быстрее дегенерирует, чем регенерирует из-за снижения выработки синовенальной жидкости. Истончение хряща приводит к тому, что суставы начинают соприкасаться друг с другом, и поэтому у человека появляется болезненное ощущение и скрип в коленках. Второе. Перенесенные травмы колен. Никто не застрахован от травм, в результате которых повреждается коленная чашечка. Кроме того, такие ушибы опасны тем, что может произойти разрыв мениска. Все это в результате влияет на здоровье суставов и способствует раннему развитию заболевания. Третье. Поднятие тяжестей и лишний вес. Все это сильно увеличивает нагрузку на суставы и, как следствие, ухудшается питание хрящевой ткани, что приводит к более быстрой ее дегенерации. Четвертое. Домашний образ жизни. Если человек мало двигается, в организме снижается синтез синовенальной жидкости, а значит хрящи хуже питаются, регенерируются и хуже удаляются продукты клеточного метаболизма. Как лечить гонартроз? Без помощи врачей здесь уже не обойтись, поэтому если появились первые симптомы болезни, боли в коленках, скрипы и хруст, то обязательно идите к врачу. Необходимы обследования, по результатам которых врач подберет вам курс лечения. Для снятия болей доктор назначает нестероидные противовоспалительные препараты. Кроме того, в ряде определенных случаев больному может быть назначена физиотерапия. Сегодня созданы специальные препараты, которые помогают улучшать состояние хрящевой ткани суставов – хондропротекторы. Можно посоветоваться с врачом насчет применения таких препаратов. Благодаря достижениям современной медицины врачи могут провести операцию эндопротезирования, заменить больному изношенный сустав на специальный протез. Профилактика развития гонартроза. Как вы уже поняли, повышенная масса тела и малоподвижный образ жизни значительно быстрее старит суставы, поэтому нужно контролировать свой вес и больше двигаться. Однако в пожилом возрасте лучше отказаться от занятий бегом и прыжков. Это приводит к ударным нагрузкам. Лучше заниматься плаванием в бассейне. Берегите свое здоровье и здоровье своих близких. Будьте здоровы и счастливы!